Настолько сильный ветер дует, что стекло, которое впереди впереди стоящем здании, смотрите, как его шатает. Даже визуально еще сильнее видно. Настолько сильно дует ветер. Цельное стекло просто не выдерживает, может даже лопнуть. Настолько сильно дует ветер. Там посмотрите над зданием, насколько сильно шатаются деревья. Если посмотреть на горы, то видимость настолько ухудшилась из-за пыли, что даже настолько видимость ухудшилась, что даже не видно четко горы и все, что там находится. Вот такой сильный ветер.